Привет, друзья! Меня зовут Дмитрий, и в сегодняшнем видео мы поговорим на очень важную тему облицовок и каминных топок. И рассмотрим очень удачное сочетание. Это каминная топка от компании Supra Astra 2, стоимость которой 75 тысяч рублей. И облицовка Bolero SR, стоимость которой 45 тысяч рублей. То есть, как мы понимаем, это сверхдоступное предложение. Поговорим о материалах. Затронем, естественно, и спецификации топки каминной, которая выполнена, кстати говоря, из чугуна, так что будет очень интересно, оставайтесь с нами. Друзья, сразу стоит отметить, что облицовка, угловая облицовка, если быть правильным, Bolero SR существует в двух исполнениях. Это вариант с деревянной балкой и вариант с каменным выступом, выполненным из камня Sunrock, собственно говоря, из которого сделана облицовка. Кроме этого, также существует еще одна облицовка, но она пристенная и называется Sardane SR. И тоже существует в двух вариациях с балкой из дерева и камня. По цене облицовки абсолютно одинаковые и на данный момент стоят 45 тысяч рублей, что является одним из самых привлекательных вариантов на рынке. С большим ассортиментом таких демократичных по цене облицовок вы ознакомитесь, либо нажав кнопку в углу экрана, которая появилась, либо в описании к видео. Угловая облицовка Bolero SR выполнена из камня Sunrock, приятный как по цвету, так и по фактуре материал, имеющий классические декоративные элементы, присущие такому стилю облицовок. Притопочная область облицовки выполнена из кирпича. В нашей версии наверху установлена балка, которая, к слову, выполнена достаточно качественно, да и с ней камин смотрится поблагородней. Внутри камина установлена чугунная топка Supra Astra 2 с большим обзорным стеклом шириной порядка 54 см и диагональю около 65 см. Стекло принудительно обдувается воздухом через специальный зазор сверху. Снизу под дверцей на чугунном корпусе топки виден логотип Supra, дверь открывается горизонтально, есть защита замка от протирания, внутри топка футирована чугуном, задняя стенка украшена рисунком, снизу расположена съемная колесниковая решетка из чугуна, под решеткой установлен вместительный зольник. Контролируем подачу воздуха в очаг мы при помощи рычага снизу, но также мы можем регулировать и выход дымовых газов рычагом сверху. Каминная топка Astra 2 способна отопить порядка 300 кубических метров помещения, но остальные характеристики вы можете видеть сейчас перед собой. Итак, друзья, сегодня мы рассмотрели, как я в самом начале видеоролика сказал, крайне удачное сочетание угловой облицовки Bolero SR и каминной топки Supra Astra 2. Общая стоимость всего этого комплекта всего лишь 120 тысяч рублей, поэтому если вы ищете камин по доступной цене, который прекрасно выглядит и в принципе хорошо будет смотреться в вашем интерьере, то я считаю, что этот вариант вот такой вот. Поэтому, дорогие друзья, заходите на сайт kamin.ru, чтобы посмотреть больше информации и про данный комплект, и по отдельности про облицовку и топку. Подписывайтесь на канал Pitch Обзор, ставьте лайки и до скорых встреч.